Вторая часть ремонта моей ебаной советской квартиры с бабкиным ремонтом. Я в ахуе. Эти карнизы ссаные вешали еще при коммунистах. СССР распался, а палки эти гребаные как стояли, так и стоят. Как они еще не сгнили? Я хуй знает. Оторвал их к хуям собачьим. Буду ставить новый. Пиздатый. Либо нихуя ставить не буду. Пусть вода на пол хуячится. Нет, а хули. Затем я искал клад, а нашел золото. Зеркало к хуям собачьим выдернул с гвоздями, которых там не было. Оно, блядь, висело на палочках деревянных. Просто пиздец. Стены все в ядовитой плесени, черт. Как я еще не помер от его испарений, хуй знает. Но зато теперь я начал понимать, от чего мой кентафурик Василич, который жил в этой хате последние 5 лет, которая досталась ему от его бабушки, а ей от ее прабабушки, помер. Ну да хуй с ним. За зеркалом вслед полетел потолок. Сука, какой идиот это клеил. Не дай бог мой Кент Василич, который 3000 занял и скукурузился. Ну все, мне таблетки пить пора. И на боковую. Ждите следующей серии завтра. Хотя у меня альцгеймер, потому не ждите.